У меня всегда беспокоит Лимаск, Купинск, к сожалению, там тоже враг уже в центре города, и вот там все вот эти всякие речки, осколы, ну там все сложно понимать, там сложно удерживать долго что-либо. Намного сложнее, чем вот, вот так архетип территории устроен, там вот эти всякие там, болота, леса, там, ну, там сложно понимать, намного хуже, чем на покровском направлении. Поэтому, скорее всего, вот именно если мы лишимся какого-то города, то это может действительно до конца этого года, то это, к сожалению, может быть Купинск, очень все сложно там. Там настолько, ну, сама... Те, рельеф местности такой сложный, что отстоять практически невозможно. Больше и больше залетать ракет на Российскую Федерацию, а на Москву будут определенные даты, когда просто не только туда сейчас, Сейчас просто понимаете, какая ситуация? Сейчас дроны летят на Москву и Московскую область, чтобы сейчас выбивать у них С-300, С-400, всякие вот этих противоударные системы, да, противозалповые. Когда мы выбьем их глаза, то есть С-300, С-400, полетят ракеты. Да, и вы не представляете, что будет на Новый год, на Рождество, mm -hmm. Новый год. Вот. Mm -hmm. а почему вот сейчас там какой-то раввин там израильский так уверенно, вернее, наш какой-то там, что война все-таки будет заканчиваться. Потому что он, он сам не знает, но я знаю точно, что мы можем, в принципе, устроить и такой Новый год для Московской Федерации, что, который они никогда не видели. Дорогие друзья. Будем откровенны. Ну, смотрите, просто опять все время про Покровск одно и то же. Вот я Харам включаю, человек, сидящий на Сирнии. Символ блеска, движения, достижения успехов, удачи. Да? То есть, как бы враг не пытался развалить фронт наш, а вы же понимаете, что если они возьмут Покровск, они выйдут на Павлоград, а дальше просто они могут разворотить, разделить украинский фронт на две части и двинуться уже на правый берег Днепра. Понимаете, в чем дело? Поэтому Покровск это узловая точка, которую ни в коем случае нельзя терять. Поэтому мы видим наших десантников, мы видим, что там мы оббиваем некие, некие такие ситуации. Как бы они ни пытались взять Покровск, ничего у них не получится. Опять говорят звезды и характеры астрологии, что мы отобьем Покровск, и даже как бы они туда и в центр города, города уже вклинились, а мы их выбьем, дорогие друзья. И я абсолютно уверен, что именно Покровск самая ключевая точка этой войны. И если мы его отстанем, мы выиграем эту войну. И звезды показывают в очередной раз, что мы его отстоим. Даже если он не сохранится и не останется там ни единого нормального здания, все будет уничтожено. Ну, после того, как Илья Путин отказался вообще от завершения войны по линии фронта, да, я хочу вам сказать инсайт. Тауэрсы уже в Украине. Да. Если такие у нас ракеты Иран или ИРМ, по-разному их называют, они тоже уже в Украине. Помните, это, Трамп обещал там 2 или 3 тысячи штук. Это очень мощное оружие, которое может долетать до Москвы, и это очень опасно для них. А потом другие ракеты. И смотрите, после того, как даже вот та, та, страна, которая меньше всего хочет тратить на НАТО, да, это Испания, после того, как дроны залетели значит, на Болярские острова, там, Пальма де Майорка, там сидела, там аэропорт перестал работать в Испании. А для нас тут же премьер-министр Испании, мы от него, честно говоря, не ожидали, мы всегда думали, что он предатель, да. но премьер-министр Испании дал для нас, говорит, что им, в общем-то, не нужно их на данный момент, по крайней мере, что, в общем-то, система Патриот простаивает в Испании, и две штуки полном обмундировании он передает Украине. Блестящий. Mm -hmm. Вся Европа поняла, что нужно э, уже вести войну прямо сейчас. И от Педро Санчеса этого, это, вот, от кого бы то я, вот, знаете, меньше всего ожидал вот такой, таких героических поступков, это от Педро Санчеса. Но даже он после дронов на Боярских островах, там, где у нас отдыхают на Пальме де Майорке очень многие прекрасные, замечательные миллиардеры и миллионеры, да, вот. Ну, а откуда происходит великолепный испанский теннисист, самый лучший, да, который история всех времен, да, Надаль, да. Вот все-таки даже Испания уже озаботилась, что нужно помогать Украине. Поэтому Европейский Союз и дальше будет помогать Украине. Чем больше будет продолжаться война, тем будет хуже Российская Федерация. Я вообще считаю, что, <laughs> конечно, лучше, чтобы война побыстрее, горячая стадия ее закончила. Да? Где-нибудь в феврале месяце, как я вам говорю, что вот именно кто-то может переворот там случиться и Московской Федерации. Февраль-март месяц, да, нужно делать орбис растягивать ситуацию, может не все прям сразу происходить. Но если Российская Федерация и дальше будет настаивать и продолжать войну нам столько выделят военной помощи и техники, что мы дойдем до Крыма. Уверяю вас, если Российская Федерация не закончит войну до конца зимы, она сама будет виновата в своем военном поражении. Я прямо сейчас вижу украинские войска на Перекопском перешейке значит, Крыма. Ну, ближе к концу весны тогда, да. Опять же, если не одуматься в Москве и не свергнет Лили Путина вместе с Патрушем. Ну, а в ближайшее время глава КГБ, она же ФСБ, будет обновлен, и это уже точно не будет никакой Бортников, а, скорее всего, мы увидим, кто управляет вообще всеми силовыми структурами в Российской Федерации. Сделаю предположение, что это может быть Сергей Каралин. Все. Я хочу сказать больше. Приход Собянина к власти в Москве все войска выйдут из территории Украины, а Крым будет спорным. Будут, будут решаться в ближайшие пять лет, как сделать так, чтобы... Ну, видите, там же много россиян теперь новых, новорусских. Да, чтобы они там продали всю недвижимость, ушли из Крыма там и так далее. 5-10 лет переходной период для Крыма, чтобы он стал вновь украинским. Вернее, крымско-татарским. Будет крымско-татарская автономия. Всем моим друзьям крымским, татарам привет. Ну, опять человек со змеиным телом укращает быка. Нет, опять такой символ. Все хорошо. Вот ну, говорят, что в окружении Покроск это абсолютная фигня. Не слушайте о тех самых э, герасимовых всяких, которые докладывают, что меня окружили, пять ну, 5000 украинских или сколько, да? Дорогие друзья, 5 тысяч человек, невозможно окружить. окружили, тысяч человек могут сдать так, такой поддых, что никакой армии Российской Федерации, в покровском направлении не останется, невозможно окружить окружить пятитысячную группировку. Да, а его нет. можно окружить, как это было в свое время при правлении Порошенко, да, и вы помните, да, то есть наши типа шли в отступление, да, и там просто их всех перестреляли. Но сейчас такого не будет. Мы все понимаем, что никто никуда не будет выходить, никто никого не будет обстреливать. Наши сами пять тысяч человек. Сами могут кого угодно обстрелять. Невозможно окружить 5000 человек.